Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я вас приветствую на своем канале. С вами Елена. Наступил январь, и с началом января у нас наконец наступила зима. Выпало немного снега, так все красиво. Посмотрите, какие большие-большие ели, заснеженные, с такими вот пушистыми лапами снежными. Вот это вот два разных сорта ели у нас растут на участке. Одна ель с красными шишечками, другая с обычными, с коричневыми. Здесь вот рядом с елью в обнимочку растет высокая-высокая туя. Смотрите, туечка смарагд, такая высокая, такая узкая. Хотя, может быть, это и туя коломна. Не знаю, похоже очень. Здесь вот такой вот заснеженный прудик у нас с замерзшей водой. Рыбки зимуют дома. Мои кометы и шубункины. Мостик тоже весь заснеженный. Вот здесь большая горная сосна на Альпийской горке. И рядом большая-большая такая туя, смарагд, такая высокая, красивая. Красота зимой не передать. Я всех моих дорогих зрителей поздравляю с Новым годом. Самое главное, хочу вам пожелать, это здоровье. Самое главное здоровье в нашей жизни, потому что когда будет здоровье, у вас будут силы творить, создавать, переживать всякие неприятности, горе, всякие разочарования. Будьте здоровы, мои дорогие, будьте счастливы, пусть у всех будет все хорошо. Пусть Новый год принесет что-то новое в жизнь каждого из вас, обновленное что-то. Хочу сказать, что наступил Новый год, и можно подумать о том, как двигаться, в каком направлении двигаться дальше. Для себя находите что-то новое, интересное, какие-то новые занятия себе. Вот с этой стороны это туечка, такая вот она раскидистая, с такими красивыми веточками. Я в декабре собрала несколько череночков, поставила укоренять, все с ними в порядке, все хорошо, стоят зеленые. Хочу вот еще наломать несколько веточек, укоренить поменьше, потому что посмотрела некоторых блогеров, маленькие веточки укореняются лучше. Вот сосна горная, тоже с нее взяла несколько череночков, укоренила. Здесь у меня закрыта высокая такая бузина, черная, Black Lace, очень красивый. Ажурные у нее листочки темно-бордовые. Она у меня еще молодая, но она уже такая высокая. Она мне еще ни разу не цвела. Вот хочу, чтобы она зацвела. Поэтому я ее укрыла спанбандом. Не знаю, замерзнет, не замерзнет, но пока зима у нас очень такая приятная. Как я и загадывала, я в свое время очень хотела, чтобы зима была малоснежная и не холодная. Вот сегодня 4 января. Зима началась, можно сказать, недавно. Не как предыдущие 2 года с 1 ноября. Снега очень мало. Пусть его будет немного, но достаточно для того, чтобы наши растения не замерзли под снежным пуховым одеяльцем. И работы пусть будет нам, садоводам, огородникам, у тех, у кого свои сады прекрасные, пусть будет поменьше, чтобы поменьше развлекаться вам с лопатой, чтобы побольше сохранять здоровье.
для весны, для лета, когда летом вы будете снова создавать красоту на своем участке, когда вам потребуется очень много сил. Пусть они у вас копятся зимой, пусть зимой копятся силы и вдохновение. Я вам всем это желаю. А вот здесь у меня зимует ель коника. Вот она такая вот шишечкой. Конечно, я сниму вот этот снег с нее, чтобы веточки не разламывались, чтобы она у меня была красивая. Она находится у основания вот такой высокой туйки. Этой елочке, наверное, уже лет 20, потому что у нее высота где-то 1,60 м. Эти елочки очень медленно растущие. Эту елочку сажала не я, а прежние хозяева этого участка. Вот она здесь растет у нас. Вот здесь вот калина у основания высокой-высокой лиственницы, которая у нас в центре участка расположена. Лиственница и сейчас красива. Летом она необыкновенная, а сейчас тоже очень красиво. У нее какие-то такие желтоватые, желтовато-золотистые веточки. Очень много шишек, которые весной упадут, которые надо будет убирать с участка. И здесь вот у нее растет рядом с ней, вернее, калина. Вот с такими ягодками. Пока еще птички не прилетали. Ягодки еще пока все на месте. Сегодня такой красивый, такой ясный, солнечный такой денек. Солнышко так редко бывает этой зимой. Прямо вот, наверное, раза два было за эти дни. И небо такое ясное, такое голубое-голубое. Прям вообще летнее, красивое. И вот такой вот снежок легкий-легкий. На каждой веточке, на каждой ягодке, на каждом деревце. Хрустит под ногами, потому что сейчас такой легкий морозец. Градусов, наверное, 7. Я не посмотрела. Вот такая вот красота. Все белое, такое чистое, необыкновенное. Мои дорогие зрители, любите цветы, любите растения. Как-то вот я где-то прочитала, что те люди, которые любят цветы, выглядят очень молодо. Что хочу сказать и про себя, потому что вот лет мне немало, у меня взрослые дети. У меня замечательный муж. Я очень люблю цветы. И меня еще везде называют девушка, когда обращаются ко мне в магазине. Так что, мои дорогие, любите цветы, наслаждайтесь. Пусть они вас вдохновляют. Всегда что-то придумывайте новое. Создавайте что-то красивое вокруг себя. Это будет вас мотивировать, стимулировать к тому, чтобы жить, двигаться, наслаждаться жизнью, дарить тепло, заботу и любовь своим близким. Вот этого вам мне хочется пожелать, мои дорогие зрители. Сегодня вечером, сегодня суббота, мы, как обычно, по субботам с мужем всегда зажигаем наш камин, смотрим какой-нибудь фильм или что-нибудь читаем, пьем вкусное шампанское. Сегодня, если я запишу наш каминчик, то добавлю эту частичку в это видео. А так вот пока дневной мой такой эпизодик буду заканчивать, мои дорогие зрители. Еще раз немножко ясных зимних солнечных кадров для ваших глаз. Вот такая вот красота зимой. Дорогие друзья, наступил субботний вечер. Как я вам обещала,
Мой муж зажег камин. Вот у нас такой камин. На огонь можно любоваться бесконечно. Особенно зимой, когда на улице холодно, морозно. А дома с камином такой уют, такое блаженство, как будто попадаешь в другой мир, как будто ты находишься в другом пространстве. Такая вот красота. Сейчас будем пить шампанское, любоваться огнем и заканчивать свой субботний зимний вечер. На этом буду с вами прощаться, мои дорогие зрители. Всем желаю здоровья и благополучия, чтобы у вас было все хорошо. Всем до свидания.